Эрвин Умеров. Черные поезда. Ребенок плакал громко, захлебываясь, требовательно, из последних сил. Казалось, в кромешной тьме, располосованной узкими молниями света, изредка врывавшимися в щели наглухо задвинутых дверей пульмановского вагона, ему выкручивали хрупкие руки. Плач вибрировал, был наполнен мучительной болью и, казалось, разрывал черный густой мрак на части. «Да заткни ты ему глотку!» — завопили из темноты. Ребенок завыл громче, словно человек, который терзал малыша, заторопился и стал поспешно ломать ему косточки. А колеса так-то оно так, спешили неведомо куда, раскачивали пространство, заключенное в дощатые стены, обитые железом, набитое душным, смрадным мраком, потными, обессилевшими людьми, криком больного ребенка, испуганным, задыхающимся бормотанием его матери. «Не надо, мой маленький. Успокойся, Джаным. Где у тебя болит? Есть хочешь, да? Я сейчас. И над всем этим истерическое, злобное: «Да заткни ты ему глотку, тебе говорят!» Колеса так-то оно так, методически выглаживают стыки рельсов. Вагон раскачивается, скрипит рассохшимися досками. Снаружи, как ключ морзянки, одиноко, неустанно выстукивает какая-то железка по железке. Ребенок начинает кричать без передышки, забирая все выше и выше. Его голос как звук репродуктора, которым размахивают из стороны в сторону, то удаляется, то снова приближается. Видно, мать прибегла к последнему. Или раскачивает его, или зажимает ему рот. «Если ты его не утихомиришь, я оторву твоему щенку голову!» Голос полон неистового гнева, отчаяния и угрозы. Но в громыхании колес, скрипе досок, плаче ребенка и перестукивании двух железок, морзянки, шлющей позывные «СОС», он жалок, не страшен. «Да заткни!» «А ты сам заткнись», — советует кто-то неуверенно. «Не видишь, ребенок болен. Пошел ты Словно проснувшись от этой перепалки, кто-то вскрикивает, другой кашляет, третий отчаянно матюкается, четвертый причитает. Разные голоса. Женские, мужские, старые, молодые. «Нет!» — отчаянно вопит человек. «Я не могу больше! Не могу!» Кто-то спрыгнул на пол, выругался, стукнувшись об нары, ненадолго затих в узком проходе, затем простонал. «Не могу больше! Я сойду с ума!» Человека не видно, но по движению голоса угадывается, он подбирается к наглухо закрытым дверям. «Откройте! Откройте!» Он дубасит кулаками по двухвершковым, обитым железными полосками доскам. «Воздуха! Откройте!» Он колотит сапогами, ему яростно вторит ведро, катаясь и громыхая на полу. «Очумел парень! Уймите же его! И правда дышать нечем, пусть откроют! Как же! Бейся головой! Откроют!» Черное пространство, заключенное в дощатые стены, обитое железом, поставленное на колеса, неожиданно ожило.
заговорила, загомонила множеством голосов. Люди, видно, не спали, лежали, затаив дыхание, осязая бродящую рядом смерть, словно боясь, что она ошибется адресом и выберет их. В щели вагона изредка влетали полоски света, прочерчивали на нарах мигающие линии, нехотя срывались и исчезали, едва успев осветить широко раскрытые глаза, изможденные лица и как бы усилив растерянный гомон, застрявший в вязкой, дурно пахнущей черноте. «Откройте! Умираем! Откройте! Откройте!» Голос у двери, взвизгнул, сорвался. Послышалось судорожное рыдание. «Откройте!» Тоскливо, жалобно простонал человек сквозь слезы. Потому как голос поплыл вниз, стало понятно, что человек опустился на зыбкий, неустойчивый пол. В темноте опять кто-то задвигался. «Пусти-ка меня, дочь, дай-ка я пройду». Ну его к лешим, видел бы его брат. Лежите, отец, на месте, не обращайте внимания. Мне 70 лет, но такого позора еще не испытывал. И это мой сын. После недолгой возни кто-то тяжело спустился вниз, прошлепал к двери, натыкаясь на края нар. «Подымись, отец! «Не могу больше я!» И рыдание взахлеб, дико и беспомощно. «Врешь, дерьмо! Сын дерьма! Можешь!» Звон пощечины раздается громче стука колес, дребезжание железок, воплей больного ребенка. «Бей! Бей! Не могу я больше!» «Можешь!» Удары уже не звучат, как выстрелы, а отдаются глухо, протяжно, словно падают комья мягкой глины. «Можешь, говорю тебе я! Можешь!» «Отец, умоляю, не бей меня! Не доводи до последнего! Руку на тебя поднять! Я не виноват! Что не могу больше это выносить!» В голосе сына угроза, мольба, застрявшие в горле рыдания и позор обжигающих щеки ударов. «Подымись и иди на место! Спи!» «Не могу, отец! Нож острый!» «Можешь! Все могут, и ты сможешь! Иди!» Ребенок, словно прислушиваясь к происходящему, притих. Слышно только испуганно просительное бормотание матери, пытающейся накормить дитя. «Ты, наверное, проголодался, мой маленький. Ешь, Джаным, ешь!» Даже колеса стали тише, осторожнее пробегать через стыки. Так, так-то оно так. «Ну, вставай, сын!» Голос старика стал мягче, тише. «Иди спи». Сын молчит. Надолго умолкает и отец. Только грохочут колеса, бегущие по бесконечной ленте рельсов, да изредка врывается одинокий лучик и задерживается на миг, словно ослепленный кромешной тьмой и видом застывших в разных позах людей. Черное пространство, заключенное в дощатые стены, обитые железом, после долгого дикого бега катится все тише, тише и останавливается. И будто проснувшись от толчка состава, снова разрывами бухают по двери удары сапога. «Откройте! Откройте!» Происходит борьба. Молодой, видно, одолел. Продолжает стучать. Голос его ожесточен страхом, пережитым недавно ужасом, стыдом и болью. Он колотит руками, ногами по толстым доскам двери. «Откройте!»
Откройте. Это звучит как заклинание, как мольба, как проклятие. Откройте. Дайте немного воздуха. Откройте. Пусть в этот куда-то мчащийся колодец заглянет кусочек звездного неба. Откройте. Дайте увидеть свои руки, лица людей и почувствовать, что я тоже человек, ничем не отличающийся от вас. Откройте. Пусть ребенок сможет умереть, а то ведь душе его никак не выбраться из этого закупоренного, обитого железом ящика. Откройте! Топот бегущих ног, лай сторожевых псов, сиплые, простуженные голоса перекликающихся между собой солдат. «У нас все в порядке! У нас тоже!» С протяжным визгом расходятся в стороны створки дверей. «Что тут происходит?» Яркий луч света высвечивает угловатую фигуру человека, требовавшего открыть двери. Вонзается ему в лицо, обезображенное заячьей губой и бельмом на глазу. Обессиленно прислонился к нарам старик в каракулевой невысокой папахе. «Ну, что тут происходит?» Громче вопрошают снизу. У вагона трое. Один светит фонарем, по бокам его с автоматами на изготовку двое солдат. «Так, я спрашиваю». В голосе появляется металл. «Ребенок умирает», коверкая русские слова, поясняет человек с заячьей губой. «Воздуха не хватает, дышать нечем». Он оглядывается назад. Следуя по направлению его взгляда, луч карманного фонарика ползет по лицам сидящих и лежащих на нарах людей. Останавливается на женщине с ребенком на руках. Она не замечает слепящего света. Черные, блестящие ее волосы распущены, волнами спадают на оголенные крутые плечи и тугие, молочно-белые груди, которые она, как заведенная, поочередно тычет в лицо ребенка, беспомощно запрокинувшего головку. Лицо женщины, несмотря на застывшее на нем выражение безысходного отчаяния, прекрасно. Некоторое время все молчат. «Товарищ капитан», — несмело произносит один из солдат. «Чего, капитан? Чего, капитан?» Луч фонарика гаснет, но через минуту снова вспыхивает, осторожно облизывая покатые плечи женщины с перламутрово отсвечивающей кожей. Женщина зябко вздрагивает, и ее длинные пальцы лихорадочно бегают, плотнее укутывая ребенка. «И ведра надо вылить, ужасно воняют», — продолжает человек с заячьей губой. «Целые сутки не выходили из вагона». «Успеешь вылить». Луч света отбегает к ногам капитана, освещая звонко хрустящую щебенку. «Скоро узловая станция». Дверь остается открытой. Капитан двинул дальше. Солдат, который обращался к нему, поправляет ремень, удовлетворенно улыбается. «Только смотрите у меня, чтоб без булды!» и бросается догонять командира и своего товарища. В вагоне почти светло. Целая полоска звездного неба заглядывает в него. Даже вонь параш исчезает. Там и сям раздаются радостные возгласы. Старик молча проковылял по проходу, полез к себе. Сын его с победным выражением оглянулся по сторонам. Взгляд его пристальный, жадный, надолго замер на силуэте женщины с ребенком. Малыш совсем стих. Джаваире крепко прижимала к груди его вялое, медленно деревенеющее тельце. И чем крепче прижимала,
тем четче, казалось, слышала стук сыновьего сердца. Но это билось ее собственное сердце, перегоняя усталую кровь. У мальчика оно уже давно остановилось. Странный, безмятежный покой охватил Дживаире. После 3 суток бессонницы она теперь могла, наконец, отдохнуть. Теперь можно. Теперь сам Бог велел. Сын сладко уснул. Наверное, начал поправляться. Как хорошо раскачивается вагон, напевая бесконечную свою колыбельную. Спать можно, спать можно, спать можно. И она не сопротивляется. Под эту баюкающую мелодию все глубже погружается она в сон и уходит из душного вагона. Оказывается на яркой, освещенной слепящим светом дороге. Она очень широкая, эта дорога. За телегой бежит маленькое облачко пыли. Вдали в синеве высятся горы. А налево, насколько хватает глаз, степь. И высоко в небе повис звонкий жаворонок. Пахнет весенними полевыми цветами, конскими каштанами. Скоро уже они приедут, немного осталось. Надо надеяться, теперь все будет хорошо, все наладится. Когда изгнали этих тельсизляр, безязыких. Дживаире послала письмо сестре в Севастополь. Она писала, что от мужа нет никаких вестей, что оставаться в деревне в пустом доме одной с малышом ей не под силу, и она хотела бы, если это возможно, переехать к ней. На время, конечно, если это не будет обременительно. Она сама устроится куда-нибудь работать, а за мальчиком присмотрят племянницы. Ведь они, помнится, уже тогда, еще до войны, когда Дживаире с мужем приезжали к ним, помогали матери по хозяйству. Поживут пока вместе, а там, глядишь, и Экрем вернется, ведь, кажется, войне уже скоро конец. А оставаться дома Дживаире никак не может, особенно теперь, когда недавно похоронила и свекра. Куда и податься ей, как не к родной сестре? Ответа она не стала дожидаться и не дождалась бы, к слову. Подвернулась оказия, одела сынишку потеплее, взяла узелок харчей, свое янтарное ожерелье, свадебный подарок от родственников мужа, и то знаменитое седло, поглядеть на которое приезжали из самых отдаленных сел. Более 150 лет утекло с тех пор, как прапрадед Экрема, большой мастер кузнечного дела, собирая сына на службу, изготовил это седло. Любовно отделал его узорами из тончайших серебряных пластин, на одном стремени выгравировал «От седла до земли 1 шаг», но для всадника он часто бывает последним. На другом «Не теряй стремян», заменивших родную землю. Седло вошло в предание не только благодаря своей красоте. Оно оказалось участником больших событий. В 1812 году прадед Экрема прибыл на своем коне в распоряжении Симферопольского полка, сформированного незадолго перед этим. А вскоре полк оказался в полыхающей огнем России. Наполеон шел на Москву. В решающий момент Бородинского сражения казачий корпус Платова и кавалерийский корпус Уварова перешли реку Калучу и ударили противнику в тыл. В этом блестящем маневре участвовали также Симферопольский и Перекопский крымско-татарские кавалерийские полки. Прадед Экрема получил в этом бою осколочное ранение в бедро, но стремян не потерял.
Седло слышало сабельный свист и разрывы ядер при взятии крепости Данциг, а потом в сражении под Дрезденом. Несколько коней пало под прадедом Экрема, но из самых горячих боев, оставшись пешим, выносил он седло. Целыми неделями, сотни верст нес его на себе, пока не раздобывал нового коня. Седло служило славному Улану амулетом, хранившим его в боях, и зеркалом, посмотрев в которое, он видел лица родных, ждущих его благополучного возвращения. Ох, даже Париж, по улицам и площадям которого прогорцевал служака, сдвинув набок папаху, и тот не заглушил тоски по родному краю, пока, наконец, в 1814 году полк не вернулся в Крым, и состав его не был распущен по домам. С тех пор седло стало семейной реликвией, знаком гордости, бережно хранилось, передавалось из поколения в поколение. Ездил на нем и Экрем, выгонял овец и коз на Бабуган-Яйлу, выезжал на полевые работы, участвовал в скачках, летел, засунув за пазуху тетради, в соседнее селение, в школу, учиться. Учение увело его в город, оторвало от седла. Все меньше приходилось седлать коня, Экрем стал учителем. Но все равно дороже этого седла не существовало для него вещи. Оно было частью истории его рода. Серебро поблекло, почернело от времени, но узоры по-прежнему жили, радуя глаз, донося до сегодня тепло рук искусного предка-мастера. Жили и слова, выгравированные им на стременах. И Экрем следовал древнему завету. Стремян не терял и родную землю не забывал. А позвало оно, ушел защищать ее на стальном коне, танке. Без седла ушел из дому. Но ведь у каждого времени свое седло. Только вот, что обидно, не забыл ли Экрем ее, свою Дживаире? Всегда писал регулярно, в самые тяжкие времена писал, а теперь словно и нет его, словно и не существовал вовсе на свете. Как только немцев выгнали, иные по 10 писем получили за раз, а Дживаире ничего не получила. Даже черного письма, похоронки, и то и нет. Уж лучше бы знать, что сделал он свой последний шаг от седла до земли, и то легче было бы. А безвестие... Ну и тронулась Дживаире из родного села. День тряслась на телеге односельчанина, согласившегося взять ее до Четырдага. Останавливались на ночь у сердобольных людей. Потом полдня проголосовала на шоссе Алушта-Симферополь, тщетно пытаясь остановить какую-либо из мчащихся мимо военных машин. Наконец, один шоферик сжалился над ней. Нарушая строгие предписания, он посадил ее между каких-то ящиков и накрыл брезентом. «Не дыши и не чихай, тетка, умри до Симферополя, не то обоим амба». Добралась. На что Дживаире надеялась, уезжая к сестре, от которой уже более года не было невесточки. Она сама не знала на что. Взяла и поехала. Потому что иного выхода не имела, и еще, может, на счастье свое надеялась. А оно, счастье-то, уже давно перестало улыбаться ей. На том самом месте, где когда-то стоял дом сестры, зияла огромная рана, воронка от прямого попадания фугаски. О сестре, жива ли, где она, Дживаире ничего не смогла узнать. Город ведь, сосед с соседом не знаком. И самое худшее, у нее не хватило сил поплакать, погоревать о неизвестной судьбе сестры и ее детей. Надо было решать, куда деваться самой, с ребенком, без гроша денег.
Проведя ночь в разгромленном городском саду на скамейке, она рано утром отыскала толкучку. Предстояла долгая и трудная обратная дорога. Без снеди какой-то, самой нехитрой хотя бы, нельзя. Сама-то она перебьется, перетерпит, а ребенку без молока или разжеванного мякиша в тряпице не обойтись. Люди проходили мимо, даже не глянув на жалко свисающее в ее тонкой ладони янтарное ожерелье. Сгорая от стыда, Дживаире заискивающе выкрикивала: «Кому ожерелье? Возьмите ожерелье! Возьмите, пожалуйста, совсем недорого!» Людям было не до украшений, пусть даже совсем недорогих. Дживаире долго стояла в голодно бурлящей толпе, которая и мяла ее, и давила, уносила куда-то в своей дикой, пугающей, орущей волне. И тут кто-то схватил ее за локоть. «Покажи-ка, сестрица, свои стекляшки!» Покупательницей оказалась цыганочка, черная, с огромными сухими глазищами молотка. Дживаире, наслышанная деревенских россказней о городских мошенниках, цыганах, способных заворожить человека и обобрать до нитки, невольно прижала к груди свое богатство. «Не бойся, глупенькая, пойдем. А ну, эй вы, посторонитесь, ты, прочь с дороги!» Она ловко лавировала в толпе, выводя Дживаире на улицу. «Есть хочешь?» — спросила цыганочка. И Дживаире удивилась неожиданному изменению в ее голосе. С него будто спало напряжение. Недавно скрипучий, сварливый, он вдруг стал усталым до изнеможения и задушевным, как голос заботливой матери. «Пойдем, сестрица, я тут кое-что раздобыла. А эти бусинки спрячь, за них и дерьма прошлогоднего не дадут, срамота одна». И бойко сплюнув, всколыхнула подолом, состоящим из бесчисленных юбок. Цыганка жила в большом двухэтажном замызганном доме. В коридоре бегали детишки, гремели примусы, переругивались хозяйки, дурно пахло отбросами. Дживаире невольно приостановилась. «Крепись, сестренка, здесь разный люд собрался. Не от хорошей жизни, конечно. Да и озлоблены, сама знаешь, десятки лет зад к заду. И вообще после деревни-то вонь городская острее чувствуется», успокаивающе сказала цыганка, заметив ее состояние. «А барак — это значит почти зоопарк. За войну мы ко всему привыкли. Дышишь, свет Божий видишь, и ладно». Бросила седло на пол, которая вызвалась тащить, вытерла рукавом пот со лба. «Эй, красавчик лейтенант, погоди! Месяц черноокий, помоги на второй этаж этот сундук с золотом донести. Видишь, моя красивая, у нас тут и женихи со скрипучими ремнями водятся. Поживешь малость, авось генерала или лейтенантика, денщика или солдатика простого приголубишь». Лейтенант остановился и с улыбкой глядел на трещавшую цыганку. «Такому оратору да не помочь!» Он подхватил седло и легко пошел вперед. Дживаире покраснела и не видела, куда ставит ноги. Оступилась и чуть не загремела с лестницы. «Держись, сестрица, не падай, ноги поломаешь. Будь у меня такие ножки, как твои, я бы их дома хранила». «Странный у тебя сундук, балаболка», — добродушно заметил лейтенант, перекладывая с руки на руку завернутое в клетчатый платок седло. «Что это?» «Седло», — прошептала Дживаире. Впервые, сколько она знала об этом седле, впервые в этом окружении и в этих руках оно показалось ей вовсе неуместным и ненужным предметом. «Седло?» — переспросил лейтенант удивленно и украдкой взглянул на покрасневшее, растерянное лицо Дживаире. Не поднимая глаз, она кивнула. «Уж не оседлать ли кого-нибудь ты приехала сюда, милая?» — захохотала цыганка. «А вообще, было бы седло, жеребец всегда найдется. Лейтенант, сейчас налево. Стоп, вот здесь я и живу.
Мужчина, отвернись, я ищу ключи». Она задрала подол и долго возилась, разыскивая в недрах широких зеленых шаровар ключи. «Ах, вот они, слава богу! А я боялась, уронила в пропасть. Не отыщу. Можешь смотреть. Да что ты держишь это барахло на весу? Брось на пол. Спасибо, черноокий. Дай тебе Аллах много лет жизни, много медалей и орденов, да одну хорошую невесту для счастья. Может, зайдешь, кофейком угощу? Нет? Ну, как хочешь. Кофеек-то, сам знаешь, черный, душистый, весь из настоящего овса». И прибавила длинное ядреное ругательство. «Спасибо, пойду уж», — смутился лейтенант. «Не до кофейка нынче». Поправил ремень, нахмурился, стараясь согнать с лица краску. Он сделал несколько шагов, скрипя новенькой портупеей. Остановился, какое-то беспокойство не давало ему уйти. «Вы что, в гости приехали?» — спросил он, глядя куда-то мимо Дживаире, поправляющей рубашонку на малыше. «Да», — Тихо кивнула она, понимая всю нелепость своего положения. Не станет же она рассказывать каждому встречному о своих горестях. Лейтенант что-то хотел сказать, но, постояв минутку, махнул рукой и быстро пошел прочь, громко стуча по рассохшемуся полу подкованными сапогами. «Входи, разлюбезная, будь как дома», — широко распахнула цыганка дверь в полутемную комнатку с драными обоями. «А от кобелей ты держись подальше. Они не посмотрят, что у тебя на руках один есть, и другого запросто заделают». Дживаире присела на табуретку у стены, прижала к груди сына и вся, переполненная волнениями последних дней, оскорбительной развязанностью цыганки, навзрыд горько заплакала. Цыганка невольно отступила, поглядела на нее долгим взглядом. Потом робко приблизилась и положила руку ей на плечо. Дживаире вскочила, как ошпаренная. «Не смей! Не трогай меня!» — закричала она испуганно. Цыганка все поняла. Она вдруг завертелась волчком и тонко завыла, срывая с себя ветхую, всю в заплатах красную кофту. «Погляди, во что превратили меня эти нелюди!» Она остановилась, вся дрожа перед Дживаире, показывая на глубокие синие бороздки на обвислой груди и красно-фиолетовые рубцы на худых, костлявых плечах. «Видишь, как они измывались надо мной? Нас, крымских цыган, они тоже решили уничтожить, как евреев. И мужа моего, и ребеночка. Вот такого вот, как твой. И родителей всех, всю семью загубили. А я, кошка, я выжила. Ушла от смертушки и буду жить. Да, я буду жить. Жить, как проклятие всем этим, как вечный упрек, как бесконечный крик всем извергам на свете. Живу как могу, да, но себя я не продавала». Она поглядела на испуганно съежившуюся Дживаире. «Я рада, что встретила тебя. Я сразу заметила, что и тебе пришлось не легче, чем мне. Вдвоем не так тоскливо и плохо будет, думаю». Бормоча эти слова, цыганка со стыдливой поспешностью натягивала кофту и все никак не попадала в рукав. «Хватит глупости пороть», — улыбнулась она вдруг. «Довольно трепаться. Положи ребенка на кровать и давай помоги мне. Ужин надо придумать». Ужин выдался отменным. Кусок домашнего сыра, ржаной хлеб, луковица, 2 яблока и черный кофе. Ребенок мирно спал на кровати. Слабо трещала лампа с выщербленным стеклом, бросая на маленький стол зыбкий кружок красноватого света. В дверь робко постучались.
Цыганка вздрогнула, подкрутила фитиль задрожавшими пальцами. «Кто там?» — выкрикнула хрипло. В дверь опять поскреблись, но ответа не последовало. Посмотрев на сжавшуюся в комок Дживаире, цыганка выдавила из себя жалкую улыбку. «Ничего страшного. Кто-нибудь из соседей, наверное». Она подошла к двери, постояла, держась за грудь, потом решительно повернула ключ. «Простите меня!» В комнату бочком, словно совершает что-то постыдное, неловко протиснулся лейтенант, что помог ему сегодня донести седло. «Не пугайтесь, я на минутку». Он оглянулся и, убедившись, что в комнате никого больше нет, затворил дверь и прислонился к ней спиной. «Слушайте меня и, ради бога, не кричите, то есть не ревите. Я должен вам сказать, то есть предупредить. Вы, женщины, да еще и с ребенком, пропадете, если... В общем так, сегодня утром вас будут выселять». Сказав это, лейтенант умолк и смотрел на женщин так, словно боялся, что они сейчас попадают в обморок. Ничуть. Цыганочка стояла, безвольно опустив руки, и глядела на него тупым, ничего не выражающим взглядом. Глаза Дживаире расширились и застыли. На лице ее плясал отсвет пламени слишком высоко подкрученной лампы. «Собирайте все, что есть у вас из провизии и ценного, ну и вещички. Уложите все аккуратно. Утром будет некогда. Время на сборы очень ограничено». «Куда выселяют?» — хрипло спросила цыганка. «Одних цыган? Нет, всех крымских татар. И цыган, конечно». «Зачем? Куда?» Лейтенант пожал плечами. «Я ничего не знаю. Знаю только, выселяют. Собирайтесь, без паники. И никому ни слова, очень прошу вас». Он повернулся к двери, взялся за ручку. «Я должен идти», — пробормотал он и после паузы добавил. «На дежурство». Ему предстояло выйти со своими солдатами за черту города и принять участие в его оцеплении. То, что они делали ему, еще молодому мужчине, воину, немало хлебнувшему лихо на фронтах и случайно попавшему в войска НКВД, казалось кошмарным сном. Воевать против своего народа он еще не привык. «Прощайте». Лейтенант вышел и осторожно притворил за собой дверь. Потрясенные женщины молчали. Цыганка машинально гладила лоб, будто убирала невидимую прядь спавших на глаза волос. Потом встрепенулась, забегала по комнате. «Взять, что есть ценного. Давай-ка хорошенько поищем, подруга, может, и отыщем что-нибудь, а? Чем черт не шутит ценного?» Она подскочила к окну, взяла с подоконника маленькое зеркальце и с силой шарахнула его об пол. «Это была самая ценная моя вещь. Да, еды тоже не забыть, надо побольше захватить». Цыганка осторожно соскребла со стола крошки и сыпала на ладонь. «Теперь мы не пропадем, подруга. Можем к самым белым медведям катить». Она истерически захохотала и сделала несколько стремительных движений танца хайтарма. Дживаире зачерпнула кружку воды, подошла к ней. «Успокойся», — сказала она твердо. «Бог даст, не умрем. Сядь, пожалуйста. Побегу, скажу знакомым, пусть соберутся. У них детишки, у них старики, у них больные». «Погоди, не беги». Дживаире схватила ее за руку. «Не спеши. На вот, возьми спички. На улице, небось, темно, хоть подсветишь себе где.
И смотри в случае чего о лейтенанте ни слова. Пусть они дорубят мое вымя, пусть руки отпилят. Вот им о лейтенанте, вот!» Цыганка с силой шлепнула себя по заду и вылетела из комнаты, крикнув: «Я скоро приду! Ты ложись!» Дживаире прождала ее всю ночь, не сомкнув глаз. Тысячи всяких мыслей приходили в голову, оседая на сердце тяжким беспокойством. Может, цыганочка в отчаянии наложила на себя руки? Может, решила скрыться, убежать? Или повстречались ей, не дай бог, какие недобрые люди? Она не думала о том, что ждет их с сыном утром. Что ей готовит судьба с каждым движением маятника часов, неумолимо приближающаяся к двери комнаты, в которой она сидела. Она не хотела верить, что могут взять, да вот так разом выселить целый народ. Весь полуостров опустеет. Кем его заселят, а куда татар денут? Она подумала, что, возможно, надо освободить город для каких-то военных целей. Ведь могло же случиться, что война еще не совсем ушла, как они ждали своих, и некоторые районы понадобилось освободить от населения. Она почти поверила в это, но все же прислушивалась к ночным звукам, каждую минуту ожидая стука в дверь. Стало светать. Цыганка не вернулась. Дживаире вдруг вспомнила, что даже имени ее спросить не догадалась. Крупные холодные слезы навернулись на глаза. Дура я, дура. К дому подъехала машина, бросив в комнату сноп яркого света через окно. «Все», — решила Дживаире. Подошла к мальчику, прикоснулась к его лбу, горячий. У нее заныло сердце, забилось, заколотилось. Мальчик мой заболел. Она стала одевать сына. В коридоре затопали, постучались. «Открыто, заходите», — сказала она обреченно. И, не оглядываясь, взяла мальчика на руки, подняла седло. «Я готова». Она посмотрела на вошедшего солдата. Это был большой, с крупным, изъеденным оспой лицом человек. Голубые глаза его смотрели из-под выцветших рыжих бровей, а ресниц совсем не было видно. «Я готова», — повторяла Дживаире. Лицо ее было спокойно, глаза смотрели решительно, без страха, без того унизительного страха перед неизвестностью и тяжелыми испытаниями, которые, наверное, исказили бы ее черты. Солдат неловко потоптался на месте, посмотрел на автомат, такой ненужный сейчас, осторожно прислонил его к углу. «У вас можно закурить?» — спросил он, неловко кашлянув в кулак. «Курите, пожалуйста». Солдат достал кисет, поискал глазами, куда бы присесть, опустился на табуретку, потом кивнул Дживаире. «Садитесь, можно не торопиться. Время еще есть. 2 часа дадено на сборы». Дживаире опустила седло на пол и, не выпуская ребенка, присела на кровать. Солдат свернул цигарку, жадно задымил, низко опустив коротко остриженную голову. По коридору бегали люди, перекликались, слышались начальственные голоса, а они сидели молча, каждый занятый своими мыслями. Ребенок проснулся и тихо, жалобно заплакал. Дживаире покачала его на руках, но мальчик продолжал плакать. «Это он, может, от дыму?» — глухо спросил солдат. «Нет, у него жар.
Вы не беспокойтесь». Солдат вздохнул, поискал глазами, куда положить окурок, не нашел и бросил его на пол. Ожесточенно придавил каблуком. Положил руки на колени, они вздрагивали и были такими большими и ненужными. Он убрал их с колен и не знал, куда девать, и они опять полезли за кисетом. «Собрать-то все собрала?» — спросил солдат странно осевшим голосом. Дживаире кивнула. «А еды?» Он видел, что пожитков-то у нее, кроме свертка, никаких, и то, видать, не с едой, а то бы бросила баба его на пол. Дживаире пожала плечами. Солдат встал и на цыпочках вышел из комнаты. Валился он обратно через полчаса с небольшим мешком, набитым доверху. Солдат вытер рукавом пот со лба, улыбнулся. «Вот, раздобыл немного провианту», и продолжал заметно повеселевшим голосом. «Человек и мельница, они сродственники. Мельница не живет без воды, а человек без хлеба». Он опустился на колени, вывалил содержимое мешка. 4 буханки хлеба и 3 больших бумажных кулька. «Что это?» Солдат потянулся, взял сверток Дживаире. «Штуку твою положим на дно мешка, а сверху еду», и удивленно застыл. «Что это за деревяшка?» «Седло». «Седло? Какое седло?» «Обыкновенное». «Ну его к чертям! Лучше побольше жратвы захватить, чем какое-то там, извините за выражение, седло». «Нет, нет!» — закричала Дживаире и вырвала седло из рук солдата. «Я его не брошу!» «Но ведь места мало, да ты еще с ребенком! Тащить же будет трудно! А потом, какой от него прок, от седла-то твоего? Лучше побольше жратвы захвати!» «Нет, я седло не брошу!» «Но тогда хлеб не уместится в мешок!» «Пусть! А седло? Седло я не брошу!» Солдат больше не спорил, хотя был крайне удивлен. «Хозяйственная бабенка», — подумал он. «Только какой резон вести с собой это барахло? Ведь оно и гроша ломаного не стоит. Одно дело — бабий ум». Однако запихал седло в мешок, а сверху уложил хлеб. «Муку и крупу придется оставить», — пробормотал он, расстроенный этим больше, чем сама Дживаире. А ей казалось, что все это происходит где-то далеко-далеко и ее не касается. Как во сне пошла она к машинам, забралась в кузов, ей под ноги кинули мешок. Сын плакал, она все шептала. «Что у тебя болит, Джаным? Спи, солнышко мое, успокойся». Машины подъехали к вагонам, подрулили к ним задом. Люди с кузовов прямо погрузились в пульмановские вагоны, предназначенные для перевозки скота, а сейчас приспособленные для людей. А она все продолжала шептать кричащему ребенку. «Где у тебя болит, сыночек? Не плачь, спи». Поезд тронулся. И пошел качаться в темноте. Для Дживаире остались на свете только ее больной малыш и шаткая темнота. Нет, кто сказал, что кругом так темно? И что она едет в каком-то вагоне, и что сын ее заболел. Да нет же, этот луг она очень хорошо знает. Он находится на Бабуган-Яйле, и здесь когда-то они с Экремом пасли коз. А когда однажды их застал весенний ливень, они спрятались под огромным валуном, похожим на голову сказочного дева. А в небе гремел гром, полыхали молочно-белые молнии, землю молотили струи воды,
Где-то рядом прыгали и резвились мокрые козлята, а козы смешно так мекекали. Ме, словно дразнились. «Дай сюда ребенка», — говорит Экрем и берет мальчика на руки. Он спит, и его можно уложить под валуном. «Я очень соскучился по тебе». «Я тоже», — отвечает она. Руки Экрема необычно грубые и жадные, пробегают по бедрам, животу и груди. Становится неловко, стыдно, а Экрем прикасается к ее векам, губам и говорит: «Ты спишь, а говоришь, что соскучилась. У тебя глаза закрыты, ты спишь. Ты не любишь меня». «Да нет», — отвечает она с беспокойством. Она боится обидеть Экрема. Ведь она так ждала его. «Нет, я не сплю. А то бы видела разве ручьи, что бегут мимо нас? Слышала, как грохочет гром, как жуют козы? Молчи, молчи!» Руки Экрема гладят ее тело. Они стали грубыми и тяжелыми. Видно, нелегко далась ему война. «Молчи, молчи!» Лицо Экрема колючее, рот жесткий, сухой, больно впивается в губы. Дживаире не хватает воздуха, а Экрем все твердит: «Молчи, молчи, люди услышат, молчи!» Какие люди? Ведь кругом ни души, только... А где же козы? Где ливень? Темно, душно, словно кто-то душит. Тяжело, будто кто-то давит. И вдруг Дживаире отчетливо слышит перестук колес, смешанный с чьим-то тяжелым дыханием. Ощущает грузное тело, придавившее ее к нарам. Дикий ужас охватывает ее. Она бьется, стараясь скинуть это чужое мерзкое тело. Хочет закричать, ей держат рот. Она бьется, кусается, теряя силы, кричит, зовет на помощь. Рядом раздаются сонные голоса. Она колотит кого-то руками, царапается, потом дубасит чьим-то тяжелым башмаком. Кто-то зажигает спичку, хватает ее обидчика. Клубок тел валится с нар на пол. И там, на полу, в узком проходе, продолжается борьба. «Мой сын! Мой сын!» — кричит Дживаире. Но сына ей не отдают. Она теряет сознание. Над ней хлопочет несколько женщин. Поезд останавливается. «Не выходить!» — раздается грубый голос. Тревожные свистки, лязг буферов. Вагон молчит. Вдруг раздается яростный хохот. «Выходите! Чего смотрите? Выходите! Выносите параши!» Расстреливать нас не стали, пожалели. А джимушкайские каменоломни не про нас, их немцы заполнили. Нет, наши помилосерднее. Повозят в этих душегубках, повозят, да и сгрузят потом готовые трупики. Давайте опорожняйте параши. Эй ты, который драться умеет, выходи, герой, с ведрами на перрон. А вообще не надо, все равно скоро всем паутиной затянет, и ведра будут пустыми. Вагон молчит. Только где-то наверху, на нарах, бьется в слезах Дживаире, и далеко в темноте бегают люди. А этот все сыплет проклятиями, ругательствами. Раздается свисток,
объявляя отправление. Паровоз гудит, дергает состав. Вдруг старческий голос, совсем как недавно. «Пусти-ка меня, дочь, дай пройду». «Отец, не надо, он свихнулся». «Нет, пусти». Хотел спрятаться, чтобы люди не видели лица того, кто вырастил такую гадину. А теперь пусть видят. Мне 70 лет. Пусть видят. Отрекаюсь. Старик, тяжело дыша, спускается вниз. «Поднимись!» В ответ неясное бормотание. «Уходи!» «Отец!» «Я кому говорю? Уходи отсюда!» «Но ты же знаешь, куда я пойду?» Молодой голос полон ужаса. «Вон!» «Не тронь меня! У меня сил на тебя хватит! Отец, лучше не тронь! Уходи от греха!» «Сил дурных у тебя хватает. Ты это показал. Но на тебя тоже сила найдется. Нет у меня сына. Исчезни, я тебя проклинаю. Аминь». «Но ведь они подумают, что я бежать собрался. Пришьют!» «Пусть лучше так. Уходи». «Не уйду! Не уйду!» «Я в ответе перед людьми за тебя, и я должен это сделать. Ты уйдешь. Все равно теперь тебе среди нас не бывать. Не уйдешь — выкинем. Лучше уйди сам». Поезд тронулся, еще раз громыхнув буферами, и медленно пошел мимо молчаливого, словно притаившегося полустанка. «Уходи, я жду». «Нет, нет!» «Я жду». Темная массивная фигура появляется у двери, кидается обратно. «Они убьют меня!» «Уходи». Голос старика бесстрастен и неумолим. «Уходи». Фигура грохается на пол. «Прости меня, отец! Простите, люди!» Вагон молчит. «Уходи, сын. Народу в черные его дни подлецы не нужны. Ты совершил тяжкий непростительный грех. Ты встал вровень с нашими палачами, даже хуже их. Вон офицер конвоя даже нас пожалел, оставил дверь открытой. А ты уходи». Рыдание заглушает слова старика. Темная фигура ползет к двери. Медленно, дрожа, поднимается на ноги. «Иди». Поезд ползет все еще медленно, в гору. Фигура несколько секунд маячит в дверях и исчезает. Тут же яростно вспыхивают прожекторы в тамбурах вагонов. По упругому воздуху с удовлетворением бьют пулеметные очереди. И взлетает, срываясь, долгий крик. Потом наступает тишина. Паровоз дает еще один длинный гудок, как бы заявляя, что он торопится, опаздывает и набирает ход. В открытую дверь вагона врывается ветер, заглядывает квадратный кусок черного низкого неба. Поезд летит на всех парах. Один из 1000 черных поездов, растянутых в те весенние дни по железным дорогам страны.
Текст читал Андрей Харужий. Сделано Дженле Продакшн.